Знаете ли вы, что в клетках нашей крови содержатся уникальные факторы восстановления и заживления кожи? Это и есть ресурсы молодости и здоровья. В медицинском центре Нужиковского используют новый инъекционный метод омоложения кожи плазмолифтинг. Подробнее вы узнаете в видеосюжете. Плазмолифтинг – абсолютно безопасная методика омоложения, так как состав инъекций готовится из плазмы вашей крови без добавления каких-либо веществ. Ученые установили, что при введении плазмы ускоряется обновление тканей и клеток. Если говорить о возможностях метода, то это повышение тургороэластичности кожи, уменьшение мимических морщин, устранение акне и постакне, торможение процессов старения и увядания кожи. Процедура начинается с забора у пациента венозной крови в количестве до 36 мл пробирки, содержащие антикоагулянт и специальный гель. С помощью центрифуги отделяется богатая тромбоцитами плазма. Богатая тромбоцитами плазма методом микроинъекции вводится в заинтересованные области. Техника инъекций при плазмолифтинге напоминает мезотерапию. Для анестезии применяется обезболивающий крем, но эффект будет лучше без него. Продолжительность процедуры в среднем составляет 40 минут. В 40% случаев положительный эффект виден уже после первой процедуры, но для получения выраженного результата необходим курс из нескольких процедур. Стандартный курс плазмолифтинга состоит из четырех процедур с интервалом в 2-4 недели. Эффект сохраняется до двух лет. Но для поддержания результата необходимо проводить курс плазмолифтинга ежегодно.